السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. के इस्तिआनत के मुतल्लिक ये बात याद रखनी चाहिए Хазур говорит, कि असल इस्तिनाद Хазрат, обетованный Мессия миром, в одном месте изрекает: при обращении о помощи вы должны помнить о том, कामों की तकमील что только Всевышний Аллах обладает истинным правом даровать помощь. तो वो सिर्फ То есть, если вам для выполнения своих дел нужна помощь, то только сущность Всевышнего Аллаха может оказать вам помощь истинным образом. मदद करने की ताकत रखती है. Он обладает силой для оказания помощи, и Он помогает, и это настолько важно, что настоящий верующий должен напомнить об этом всегда, касается ли это ваших стараний в обретении помощи для удовлетворения своих нужд или нужд общины. ज़ाती ज़रूरियात के लिए हो मदद और इस्तिआनत की कोशिश या जमाती ज़रूरियात के लिए. लेकिन अमलन हम देखते हैं कि इसकी अहमियत के बावजूद इस तरफ लोगों की अमूमन नज़र नहीं होती. जितनी तवज्जो होनी चाहिए वो नहीं होती. Но на практике мы видим, जैसे अक्सर ऐसे हैं что несмотря на важность этого, люди не уделяют этому должного внимания. कि अल्लाह ताला ने फजल किया Среди нас есть много тех, кто на словах говорят, что Всевышний Аллах оказал им свою милость, и их нужды были удовлетворены. Но если бы они глубоко проанализировали себя, то они увидели бы, что они считают удовлетворяющими их нужды различные мирские средства. अपने काम मुकम्मल होने या ज़रूरत पूरी होने का ज़रिया समझते हैं. हज़रत मुस्लिम मौऊद उन्होंने एक जगह Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, मौके बयान приводя различные примеры, рассказывает такие случаи, समझता है когда человек думает, что ему оказали помощь и поддержку какие-то люди, मदद или он достиг своей цели благодаря своей силе. या खुद अपने जोर बाजू से उसने И человек в первую очередь думает, что он удовлетворяет свои нужды благодаря своей силе, своим знаниям и своему разуму. И удовлетворив их, он говорит: вот посмотрите, я сам решил все свои проблемы благодаря своим способностям, силе и мощи.
И потом он надменно кичится, и никто мне не помогал. अपने इल्म अपनी अकल से वो ज़रूरतें पूरी कर भी लेता है और वो समझता है देखो मैंने अपनी काबिलियत और ताकत और कुव्वत से अपने मसाइल खुद हल कर लिए। इस बात पर घमंड और फख्र करता है कि मैं किसी से मदद नहीं लेता या मैंने किसी से मदद नहीं ली। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसे Но иногда бывают такие случаи, когда он не может удовлетворить свои нужды, и он нуждается в чьей-то помощи. और उसे И тогда он обращает свой взор к своим родственникам и близким. तब उसकी नज़र Он обращается к ним за помощью, и они оказывают ему помощь. उनसे मदद И लेता тогда он думает, что родственные связи являются хорошей вещью. मदद कर भी देता И если бы не было бы этих моих родственников, то я не смог бы удовлетворить свои нужды. रिश्तेदारी भी अच्छी चीज़ है। अगर आज मेरे ये रिश्तेदार ना होते तो मैं अपनी ज़रूरतें पूरी ना कर सकता। फिर बाज़ दफ़ा ये सूरत हाल पैदा हो जाती है कि इंसान के Затем иногда создается такая ситуация, रिश्तेदार когда семья человека и его родственники не могут ничем ему помочь, тогда он обращает свой взор к своим друзьям, которые, по его мнению, могут ему помочь. की नज़र अपने दोस्त अहबाब पर पड़ती है Он обращается к ним за помощью, и они помогают. जो उसके ख्याल में उसकी मदद कर सकते हैं उनसे मदद लेता है वो मदद कर И он думает, что хорошо иметь друзей, समझता है которые помогают в трудное время. अच्छे होते हैं जो आड़े वक्त में काम आ जाते हैं। फिर एक ज़माना Потом наступает такое время, भी आता है когда он приходит к своим друзьям за помощью, जब दोस्तों के पास а они начинают рассказывать ему о своих нуждах. मजबूरियां बता देते हैं। И это могут быть реальные нужды जायज़ मजबूरियां हों или только предлог, чтобы избавиться от него. छोड़ने का बहाना हो किसी से। बहरहाल वो उसके काम नहीं आ सकते। Одним словом, они ничем не могут помочь ему. ऐसी सूरत हाल भी होती है То есть иногда возникает такая ситуация, होती भी नहीं когда друзья не в состоянии оказать ему से помощь. वो काम बाहर होता है। Они не в силах удовлетворить эту просьбу. वो बाज निज़ामों की तरफ तवज्जो करता है इंसान और И в это время человек обращается к своей общине, и эта община, которой он принадлежит, или ее система помогает ему. उसकी मदद करते हैं। И когда удовлетворяется его нужда काम हो जाता или нужды, тогда он думает, что принадлежность к общине или ее системе является хорошей вещью. ज़रूरतें पूरी होती रहती हैं तो उसको И благодаря этому у него устанавливаются более тесные отношения с общиной. अच्छी चीज़ है और इस वजह से सिलसिले या जमात से उसकी वाबस्तगी बढ़ जाती है। बल्कि मैंने Я देखा है видел, говорит Хазур, लोगों को что иногда люди из-за отказа общины в помощи оступаются и говорят в свое оправдание: नहीं की गई। «Я тогда-то обратился к общине за помощью, а она мне не помогла». Одним словом, это правда, что если дела совершаются согласно желанию некоторых людей या उनकी или им помогает, то это становится причиной укрепления их связи с общиной. बात से वाबस्तगी बढ़ाने का जरिया। Затем в жизни некоторых людей происходят такие случаи, बाद इंसानों की когда их близкие, родственники, друзья и даже община, ее система не могут оказать им никакой помощи по причине каких-то обстоятельств मजबूरियों में पाबंदी или отсутствия возможностей. और Ему не могут оказать никакой помощи, никакой пользы, और и тогда он обращается за помощью к государству, которому он принадлежит, वो हुकूमत и गосударство ему помогает. उसके पास जाता है, हुकूमत उसकी मदद करती है। उस वक्त ऐसे इंसान के लिए И в это время человек считает государство всем для себя, सब चीजें पीछे रह а все остальное он забывает. लेकिन यूं भी देखने में आता है कि एक वक्त में
Но бывает и так, что наступает такое время, когда государство ничем не может помочь человеку, и он думает, что он не получает того, на что он имеет право, и к нему не относятся справедливо, и тогда он начинает стучаться в двери тех людей, для которых сострадание к людям является тем делом, которым они занимаются. И люди, занимающиеся благотворительной деятельностью, проявляют сострадание, оказывают помощь. И создается такой поток сострадания, который распространяется во многих странах или по всему миру. И благодаря этому состраданию один человек или несколько людей преуспевает в достижении своей цели. И тогда этот человек или эти люди начинают думать, что им оказали помощь эти благотворительные организации, и больше никто не мог им помочь. И если бы они не помогли им, то они не смогли бы обрести своих прав и добиться справедливости. Поэтому он начинает считать эти благотворительные организации, являющиеся помощниками во имя сострадания, своими помощниками в обретении его прав. В настоящее время правозащитные организации существуют и работают на уровне отдельных стран и на международном уровне. И они отстаивают права людей перед государством. И они отстаивают права людей в международных организациях. Некоторые из этих организаций очень хорошо работают и помогают людям в решении их проблем. Но нельзя не признать того факта, что иногда наступает такое время, когда не помогают ни свои усилия, и ничем не могут помочь ни родственники, ни друзья, ни соотечественники, ни система общины и ни правительство. Тогда для него средством достижения успеха становятся организации, проявляющие сострадание. Но если человек, несмотря на все это, достигает своей цели, то он думает, что он достиг успеха благодаря какой-то невидимой помощи. И чем больше он убежден в невидимой помощи, тем больше он относит этот успех ко Всевышнему Аллаху. Сейчас речь шла о правозащитных организациях, и мусульмане Ахмади достаточно хорошо знают об этих организациях. В разных странах мусульмане Ахмади ожидают получения статуса беженца. Одна из организаций, находящаяся под эгидой ООН, старается оказать помощь и проявить сострадание к мусульманам Ахмади, но иногда государства тоже их не слышат, и когда создаются такие ситуации, и их нужды каким-то образом удовлетворяются, то человек думает, что какая-то невидимая сущность помогла ему. И затем, если он убежден в существовании Бога, то он думает, что Всевышний Аллах удовлетворил мою нужду. Но если человек полностью убежден во Всевышнем Боге и понимает, что только Всевышний Аллах обладает правом обращения к Нему за помощью, и Он может помочь, то в этом случае успех этого дела, которое было выполнено посредством чьей-то помощи, человек тоже будет связывать со Всевышним Аллахом. तो इंसान समझता है किसी गैबी हस्ती ने मेरी मदद की है और फिर वो ख्याल करता है अगर उसको खुदा पे यकीन है कि खुदा ताला ने मेरा काम किया। लेकिन अगर इंसान खुदा ताला पर कामिल यकीन रखता हो और ये बात समझता हो कि अल्लाह ताला ही इस्तिमदाद का हक रखता है, मदद करता है, मदद दे सकता है, तो वो उस काम की कामयाबी को भी खुदा ताला की तरफ मंसूब करेगा। И он будет понимать ту истину, что когда ему помогли родственники, друзья, система общины, соотечественники, государство
или правозащитные организации, то на самом деле вся эта помощь принадлежит Всевышнему Аллаху, и за всей этой видимой помощью находилась могущественная десница Всевышнего Бога. Но те люди, у которых отсутствует прочная связь со Всевышним Богом, и они считают мирские средства всем, и все свое внимание они обращают только к ним, и не обращают свои взоры ко Всевышнему Богу, когда все эти мирские средства не приносят успеха, тогда они поминают Всевышнего Бога, потому что в это время, кроме того, чтобы вспомнить Всевышнего Бога, у них нет никакого другого выхода, поскольку все мирские средства они уже использовали. И тогда этот человек говорит: «О Аллах, это дело будет совершено, если Ты поможешь, потому что Ты являешься владыкой всех сил. Вся хвала принадлежит Тебе». Это является доказательством и указывает на то, что любой самый большой план или государство, или организация имеет ограничения, и все эти мирские планы и силы на каком-то уровне становятся бесполезными и бессильными. Я только что сказал, что те люди, которые не имеют прочных отношений со Всевышним Богом, в первую очередь считают всем для себя мирские опоры. Но когда эти опоры не приносят успеха, тогда они обращают свои взоры ко Всевышнему Богу. Но здесь речь идет не только о тех людях, которые имеют прочные отношения с Богом, поскольку Священный Коран говорит, что даже атеисты и многобожники в состоянии отчаяния невольно обращаются ко Всевышнему Богу. Поэтому Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «А когда коснется вас на море беда, покидает вас те, кому взываете вы помимо Него. Когда же Он спасает вас, выводя на сушу, вы отвращаетесь, и человек весьма неблагодарен». Всевышний Аллах изрекает, что когда такие люди попадают в бурю и испытывают проблемы, они взывают ко Всевышнему Богу и забывают Его, когда Он их спасает. Такова человеческая природа, что человек во время затруднений с большой искренностью поклоняется Всевышнему Аллаху и забывает обо всех остальных помощниках. И они взывают с мольбой ко Всевышнему Аллаху, что если им даруется спасение в это трудное время, то они всегда будут считать Бога средством для спасения. Но после того, как опасность миновала, они забывают Бога, обращаясь к мирским делам, и в них снова пробуждается высокомерие и гордыня. И по этой причине человек является очень неблагодарным и эгоистичным. Посмотрите, насколько широка и всеобъемлюща милость Всевышнего Аллаха, что несмотря на то, что Он знает, что люди, пребывая на суше, будут отдаляться от Всевышнего Аллаха, Он, тем не менее, принимает их мольбы, с которыми они обращаются к Нему, находясь в затруднительном положении, и спасает их. Но несмотря на это, люди все равно говорят, что Всевышний Бог является притесняющим, упаси Аллах. ये आजिज़ी और इनकिसार और दुआ और इस्तरार जो है ये आजिज़ी है। इनकी फिर भी इनकी इस्तरार की हालत
की दुआओं को सुनते हुए उन्हें बचा लेता है। फिर भी लोग कहते हैं कि खुदा ताला नऊज़ुबिल्लाह ज़ालिम है। हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु ने Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал один случай о тех людях, которые не веруют в Бога, но в трудное для них время их язык начинает произносить имя Бога. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, пророчествовал о землетрясении, и произошло большое землетрясение. Перед тем, как это произошло, один студент медицинского колледжа Лахора в разговорах со своими друзьями со смехом говорил, что Бог не существует. А когда произошло землетрясение, он почувствовал, что крыша дома, в котором он находился, сейчас упадет, и он был убежден в том, что никакая сила не сможет удержать крышу от того, чтобы она не обрушилась на него. И поскольку этот студент был из индуистской семьи, то из его рта невольно вырвались слова «Рам, Рам». На следующий день его друзья спросили его: «Что с тобой произошло вчера? Ты же совсем не верил в Бога. Почему ты кричал «Рам, Рам»?» Хазур поясняет, слово «Рам» индуисты называют Всевышнего Бога. Этот студент ответил: «Я не знаю, что произошло со мной. Вероятно, у меня помутился рассудок». Хазур поясняет, но истина состоит в том, что во время землетрясения его разум прекрасно работал. И когда все мирские опоры исчезли, то он увидел одну единственную опору, которой является властитель всех сил. Он не видел ни одного помощника, кроме сущности Всевышнего Аллаха. Так что пока человек видит другие средства и считает, что они помогают в осуществлении его дел, то он обращается к ним и начинает заискивать перед ними, говоря об иных средствах помощи скверные слова. И он совершает грех за грехом. Но когда он не видит никакого мирского средства и отчаивается в получении помощи откуда бы ни было, тогда он взывает ко Всевышнему Богу. Хазур поясняет, то есть когда никакие видимые мирские средства ничем не могут помочь ему, тогда он обращается ко Всевышнему Богу, взывает с мольбой ко Всевышнему Аллаху и восхваляет Его. तो खुदा ताला को पुकारता है। जब सब तरफ से मायूस हो जाए, कोई ज़ाहिरी वसीला काम ना कर सके, तो फिर खुदा ताला की तवज्जो होती है। फिर अल्लाह ताला को पुकारता है, अल्लाह ताला की तारीफ करता है, उसके सामने इस्तरार ज़ाहिर करता है। Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывал похожий случай, произошедший во время Первой мировой войны. Он сказал: «Я уже несколько раз рассказывал этот случай, когда атеисты начинали верить во Всевышнего Бога. Это событие было следующим. Во время Первой мировой войны в 1918 году, когда Германия, окрепнув, перешла к наступлению на армию коалиции, и когда у них не осталось никакого средства для спасения, они дрогнули, и в их линии обороны образовалась 7-мильная брешь. И войска Германии могли очень легко пройти через эту брешь и окружить их, и могли уничтожить армию Великобритании. Но в это время генерал, находящийся на фронте, сообщил главнокомандующему, что сложилось такое положение, и он не в силах восстановить линию обороны. И это было такое время, что они думали, что их армия будет уничтожена. И такие страны, как Великобритания и Франция, будут стерты с карты мира. Когда телеграмма дошла до премьер-министра,
он проводил совещание со своими министрами. Когда это сообщение дошло до него, что мог бы сделать премьер-министр? Во-первых, у него больше не было никаких резервных войск, и даже если бы они были, то их невозможно было так быстро перебросить на линию фронта. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, что религией Европы, несомненно, является христианство. Но если посмотреть поглубже, то можно увидеть, что в ней отсутствует религиозность, и большинство людей являются атеистами и материалистами. Хазур поясняет, в наше время практически 80% европейцев заявляют, что они атеисты. Одним словом, в то время материалистическая Европа не обращала своего взора ко Всевышнему Богу и гордилась своими мирскими средствами. И даже более того, те люди, которые управляют государством, с большей силой проявляют высокомерие. И в это трудное время самый большой их лидер, который проявлял беззаботность, возгордившись своей силой и величием, почувствовал, что нет никакой очевидной помощи, которая могла бы спасти их от этой беды, и тогда он обратился к своим помощникам и сказал, «Давайте помолимся Всевышнему Богу, чтобы Он нам помог». И они все встали на колени и начали молиться. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, и, возможно, благодаря этой мольбе они спаслись от гибели. Хазур поясняет, в аяте, который я прочитал, Всевышний Аллах изрекает, что в трудное время вас оставляет все, кроме Всевышнего Аллаха, и только Он вам помогает. И Всевышний Аллах говорит, что Он принимает молитвы во время затруднений, если с этой мольбой к Нему обращается даже атеист. Для того, чтобы доказать свое существование, Всевышний Аллах являет знамение своего существования даже атеистам. И если это предопределено в их судьбе, то это знамение становится средством для украшения их будущей жизни. В настоящее время тоже происходят такие случаи, когда атеисты, увидев какое-то знамение, убеждаются в существовании Всевышнего Бога. Но если какой-либо человек противодействует какому-то посланнику или его общине, то сколько бы невольно ни молился, находясь в затруднительном положении, его молитвы не будут приняты, потому что эта мольба противоречит предопределению Всевышнего Аллаха, которое должно исполниться, потому что Всевышний Аллах пообещал, что его посланники преуспеют. Одним словом, в битве между Германией и Великобританией обе страны были одинаково атеистическими, поэтому Всевышний Аллах принял мольбу той страны, которая обратилась к Нему с мольбой, наполненной искренностью. И Он создал такие обстоятельства, что войска Германии не смогли узнать, что стоящие перед ними английские войска разбежались. И немцы не узнали этого, и поэтому они не смогли выиграть войну, и более того, главнокомандующий британской армии вызвал к себе одного старшего офицера, в котором он был полностью убежден, что он найдет какой-нибудь выход, и сказал ему, «Не задавайте мне много вопросов. Сейчас на поле битвы сложилась такая ситуация, что войска разбежались, и в линии обороны образовалась брешь.
Срочно направляйся туда и собери их. И этот офицер, вместо того, чтобы задавать вопрос главнокомандующему, каким образом можно собрать разбежавшиеся войска, никакого выхода нет, он сразу сел в свою машину и поехал туда, где работали штатские люди, помогающие армии. Он собрал их и сказал: «Вы любите служить своей стране, и вы видели, как хорошо воевала ваша армия. И это поднимало ваши патриотические чувства, и в вашем сердце создалось желание чем-то помочь своей стране и своему народу. И сегодня у вас появилась такая возможность. Идите и встаньте в цель». И он раздал им оставшееся оружие. И он выстроил цепь из нескольких тысяч рабочих, и они продержались 24 часа. И в течение этого времени разбежавшиеся войска постепенно собрались, Целью этого рассказа является то, что мирские люди, когда они не видят никакой другой опоры, они стараются ухватиться за опору Всевышнего Бога. Если даже материалисты так думают о Боге и проявляют такие примеры, то те люди, которые претендуют на то, что они являются обращающимися ко Всевышнему Аллаху, то насколько они нуждаются в том, чтобы их взоры постоянно были обращены ко Всевышнему Богу. Поэтому Всевышний Аллах научил нас этой мольбе, которую Он повелел произносить нам в каждом ракате, каждой молитвы, чтобы наши взоры никогда не отвращались от Всевышнего Бога, уповая на мирские опоры. И мы никогда не должны думать, что в первую очередь мы должны обратиться к мирским опорам, и только после этого ко Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах, безусловно, повелел предпринимать очевидные меры, и мы должны их предпринимать, но при этом мы должны уповать на Всевышнего Аллаха, а не взывать ко Всевышнему Богу только тогда, когда мы попадаем в бурю на море, или вспоминать Бога только тогда, когда войска уже разбежались. Более того, научив нас мольбе, Он повелел нам произносить ее в каждом ракате каждой молитвы, и наши взоры должны быть обращены только к Нему. И эта мольба «Ияка на'абуду ва ияка настаин». Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в одном длинном хадисе тоже сказал, что когда слуга Всевышнего Аллаха произносит «Ияка на'абуду ва ияка настаин», то Всевышний Аллах говорит, что этот аят проявляет истинные отношения между мной и моим слугой. Я даю моему слуге то, о чем он меня просит. Разве это не счастье для мусульман, что Всевышний Аллах изрекает, что Он дает им гарантию принятия их мольбы? Но эта гарантия становится постоянной тогда, когда человек всегда поклоняется Богу со всей искренностью, а не только тогда, когда он попадает в трудное положение, о чем я рассказал выше. Так делают и атеисты. Но мы должны помнить, что мы являемся мусульманами Ахмади, и мы принесли обет верности на руке имама времени. И мы обещали каждое свое слово и дело привести в соответствие с благоволением Всевышнего Бога. И мы обещали просить помощи у Всевышнего Аллаха в трудное время и благодарить Его при отсутствии проблем. И мы обещали стремиться к довольству только Всевышнего Аллаха и никакого иного ложного Бога. Мы очень нуждаемся в глубоком понимании сути аята «Ияка на'абуду ва ияка настаин» для выполнения своего обета. И нам не подобает обращаться ко Всевышнему Аллаху, подобно тонущему атеисту. Нам следует действовать, обретая глубокое понимание сути помощи и поклонения Всевышнему Аллаху,
подобно верующим, обретшим возвышенный дух. И претендуя на то, что вся наша сила, вся наша мощь и все наше упование содержится в поклонении Всевышнему Аллаху, мы должны проанализировать себя, находится ли наше поклонение и наша просьба о помощи у Всевышнего Аллаха в соответствии с тем уровнем обретения духовности, о котором поведал Всевышний Аллах. Или же мы ежедневно 32 раза повторяем мольбу «Яка на абуду ва яка настаин» в обязательных молитвах, подобно попугаю, и считаем, что на этом наши обязанности заканчиваются. Мы должны помнить о том, что мы являемся слабыми, а наш враг очень силен, и у нас нет никакой мирской силы и никаких мирских средств для состязания с врагом. Поэтому в таких ситуациях у нас никакого другого выхода, кроме того, чтобы поклоняться Всевышнему Аллаху, и, понимая дух мольбы «Яка на абуду ва яка настаин», войти во врата Всевышнего Аллаха. Сегодня сатанические нападения достигли своего пика. Повсюду для нас ставятся препятствия. Во вражде к нам увеличиваются люди, называющие себя мусульманами, по той причине, что мы уверовали в имама времени, а не мусульмане увеличиваются в зависти из-за того, что община привлекает к себе внимание мира. И небольшое проявление этой зависти мы увидели в некоторых средствах массовой информации Германии, написавших против общины. Поистине, эти огни зависти и противодействия сгорят в ими же разожженном огне. Иншааллах. Но мы никогда не должны забывать о выполнении своих обязанностей. Мы никогда не должны становиться беззаботными в просьбах о помощи Всевышнего Аллаха и в поклонении Ему. Потому что кроме этого у нас нет никакой силы состязаться с врагом. И это такая большая сила, что никакая мирская сила не может состязаться с ней. Мы должны помнить о том, что когда Всевышний Аллах стоит за помощью кому-то, тогда Он обретает успех. Никакая мирская сила не может воспрепятствовать Его успеху, потому что помощь Всевышнего Бога всеобъемлюща, и Его силы бесконечны, и сама сущность Всевышнего Аллаха безгранична, и проявление Его качеств также безгранично. Поэтому поклонение Ему и обращение к Нему за помощью является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. Это не является обязанностью только мусульман Ахмади Пакистана, потому что они в большей степени охвачены затруднениями. И также это не является обязанностью только мусульман Ахмади, живущих в некоторых других мусульманских странах. Напротив, обязанностью каждого мусульманина Ахмади, живущего в любом регионе любой страны мира, является поклонение Всевышнему Богу с полным повиновением и стремлением к обретению Его помощи. कोई दुनियावी ताकत उसकी कामयाबी को रोक नहीं सकती, क्योंकि खुदा ताला की मदद बहुत वसी है और उसकी ताकतें ना ख़त्म होने वाली हैं। ना अल्लाह ताला की ज़ात महदूद है, ना उसकी सिफ़ात महदूद हैं। बस उसके आगे झुकना हर अहमदी का काम है और उससे मदद चाहना ही हर अहमदी का काम है। ये काम सिर्फ पाकिस्तान के अहमदियों का नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात में गिरफ्तार हैं, या बाद मुसलमान ममालिक में रहने वाले अहमदियों का नहीं है, बल्कि दुनिया के हर मुल्क और हर खित्ते में बसने वाले अहमदी का काम है कि कामिल इताअत के साथ खुदा ताला के आगे झुक जाएं और उसकी मदद के तालिब हों। जमात एक मजबूत बंधन में जुड़ी हुई है और होनी चाहिए।
Община крепка прочными отношениями, и так и должно быть. И это является особенностью общины, потому что без этого община не может стать общиной. Каждый член общины должен молиться за другого члена общины, чтобы все время и повсюду помощь Всевышнего Аллаха пребывала с мусульманином Ахмади. И когда наше состояние будет таким, то мы увидим удивительные проявления помощи и поддержки Всевышнего Бога. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Помните, что Всевышний Аллах является неизменным и вечным, и пока человек в полном смирении не молится Ему снова и снова, он не проявляет заботу о Нем». Хазур поясняет: поэтому секрет наших успехов заключается в наших мольбах, с которыми мы взываем ко Всевышнему Аллаху снова и снова. Мы должны обратить к этому все свое внимание, и мы должны молиться о том, чтобы проблемы, с которыми мы сталкиваемся, кем бы они ни создавались, какой-то группой людей или какими-то правительствами, или созданы завистниками с целью создания смуты в обществе, и использовано ли для этого какое-то средство массовой информации или какое-то другое средство, или этим занимаются те люди, которые пытаются опозорить честь общины, чтобы Всевышний Аллах помог нам против всего вышеперечисленного. Мы не надеемся ни на чью помощь и не можем иметь надежду на них. Мы должны молиться о том, что если наши ошибки оставляют помощь Всевышнего Бога позади, то Он простил нас, оказывая нам свою помощь. И избавляя нас от своего гнева, Он включил нас в число тех людей, на которых изливается дождь Его милостей и благословений, и которыми обретено глубокое и истинное понимание сути аята «Ияка на'абуду ва ияка настаин». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Посмотрите, Всевышний Аллах научил нас молитве «Ияка на'абуду», «Тебе одному мы поклоняемся». И возможно, что человек, понадеявшийся на свои силы, отдалился от Бога, поэтому вместе с этим он научил нас молитве «Яка настаин», «К Тебе одному взываем о помощи». Не думайте, что поклонение, которое вы совершаете благодаря своей силе и мощи. Это вовсе не так. Более того, пока нет помощи Всевышнего Аллаха, и Его святая сущность не дарует возможности и силы, ничего не может совершаться, поэтому мы должны всегда помнить эту истину. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность постоянно помнить об этой истине, осознавать ее и действовать согласно ей. Я еще раз хочу напомнить о мольбе. Положение в мире очень быстро меняется. Пусть Всевышний Аллах сделает его средством развития общины, и эти изменения не стали препятствием для ее развития. И мы стали поклоняющимися Всевышнему Аллаху и стали обретающими Его благословение, Его помощь и поддержку, и оставались именно всегда. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر